я новый роблоксер. Ник я потом придумаю, но не надо переживать, что у меня не будет вообще ника. Снимать я буду по типу Роблокса, но это каждый знает, что каждый роблоксер снимает Роблокс. Я буду снимать Evade, MM2, может быть даже Brookhaven. Но чаще, наверное, либо Evade, либо MM2. Ну, а это было мое начинающее видео. Поэтому всем пока. Еще встретимся.